Девочки, привет! Привет. Ты можешь сделать 5 движений, все равно тебя слышу. Всем привет, вы на канале Все обо всем. И сегодня Мы у меня в беседке сидим, в огороде у меня. мы хотели сделать пикник, но посмотрите, какой дождь. Это мой дом. Катится по щиткам. Мы хотели покупаться в бассейне, но тут такой дождь, что, скорее всего, мы просто сейчас зайдем домой. И пока он не кончится, мы будем сидеть дома. Ну или когда немного прекратится, мы нагреем воду. Вот у нас тут кипит чайничек, вам не видно его, ну да ладно. И будем купаться в теплом бассейне под дождем. Шикарно просто. Я замерзла. А я специально пригласила плед. Ну и сегодня мы, конечно... Можно погреться, пожалуйста. Бери. Конечно, сделаем фотоотчет, как мы погуляли, покупались ли мы в бассейне. А сейчас мы лучше пойдем домой. Всем пока. Валим! Мы сейчас зашли домой. И вот и сейчас мы зайдем в дом и будем сидеть лучше дома. Алиса сейчас пока будет наливать теплую воду в бассейн. Пока. Лиза просто герой. Она под дождем решила вылить все-таки воду. И она сейчас ее проверяет. Под дождем. И сейчас она побежит домой. Давай, Лиза, домой скорей. Хоть там и нету в беседке дождя, но все равно, мне кажется, там холодно, холодновато. Давай, Лиза. Она взяла все самое нужное, телефон и попить. И вот она, Лиза. Привет! На финишной прямой. Че, ты снимаешь видео, да? А сейчас у нас будет дискотека. Пока. Сейчас у нас начался просто ужасный ливень. И поэтому мы будем заходить уже прямо сейчас домой. Мы хотели тут немного посидеть, но нам придется сейчас заходить уже домой. Лиза кричала бегом. И поэтому мы заходим наверх. Вот такой у нас дождик сильный. Поднимаемся по лестнице. У Лизы там уже дискотека, а мы только идем. Вот какой дождь. Просто ужасный. Dance, dance, ла-ла-ла. А у нас просто уже дискотека. Слава богу, дома тепло, и поэтому нам плед не понадобится. Улетаю, делаю селфи на память. У меня такой возраст, что в голове барабаны. На-на-на-на-на. Пошли туда. У меня такой возраст, что в голове одни танцы. На-на-на-на-на. На все и ты попробуй, нас догони. Танцуем, а попробуй, останови. Мы танцуем, а попробуй нам запрети. Просто на-на-на-на-на. Не танцуй, это слишком круто, не танцуй, это слишком круто. Не танцуй, это слишком круто, не танцуй, это слишком круто. Это слишком круто. Угу. Кому разбавлять? Мне. Мне. Не танцуй. Ты можешь сделать потише, я все равно тебя слышу. Там еще есть вода.